Вони звуть нагір. Єдська Херсонської області. знаєте, коли, я їх називаю німцями, не русськими, підірвали нашу дамбу. Дамбу підірвали, і нашого моря не стало. І не стало в нас води подари Опустили скважину. І що вони зробили? Добро падне горе, море. А до нас он и заехал. В 10 часов утра 24-го в уже каталась на танках и на троне Рама Раму путь. Четыре почему по увидению, десять, и она у нас каталась. И на надеюсь, в цепь что-то Михаил, не забудь. Меня зовут Ольга. Я в Бахмутах. Ну, что я хочу сказать. Спасибо любому роднику. У меня тут очень хорошие друзья и знакомые, вот так, очень хорошие. И, и Нина с мы и Досик с ней общаемся, и с Луганской, ну я со всеми общаюсь. Спасибо, конечно, ну, такие Спасибо. Очень, Спасибо. очень хорошие друзья. Я тоже Ольга и тоже с Бахмута. Да. Познакомились, встретились здесь, хотя живем на одной улице.

Поэтому не так-то все просто, конечно, очень тяжело. Общение с вами, спасибо, город, все нам помогает, да. очень много церквей, и всегда радушных. Ну, доброжелательно, спасибо вам большое. Я тут у в моем сын, всем брат семьей. Ну, а, а тут я встретила в 10 классе, в мою одноклассницу. Вау! 70 год, меня не бачили. Я тут шукала мою область, мой район. А тут весь Береславский, я говорю, вот тут словно. Я вас уважаю, но просто я А тут я тут встретила. Я... Переславилася. Якраз 22 року, 21 серпня ми виїхали. Я вже виїжджала через е Васильівку. 26-го тільки я приїхала сюди. Буде два роки, 26-го, коли я в Береславі. Чекаю, жду перемоги. Хочеться, дуже хочеться перемоги і вернуся назад. Щоб все було, всіх було. Мы Валентина, Донецкая область, Волновавский район, СНТ Великая Новосилка, нулевка, 10 километров от нас, все разбито. Ну, спасибо вы два с половиной года держатся. Сегодня день прапора Украины. Я вышла такую картинку до праздника. Завтра день независимости Украины. Живем в что вернемся. Хотя дома нет. Я люблю я столица.

Проработала я в основном в одном предприятии, проработала больше 45 лет в Аргазе. И это в мешку. Я просто прошу И всех бахучер, которые здесь. Пускай здесь наша мечта, что мы вернемся в родной город. Это то здесь пахнет. ты боишься, да? Да, это далеко. А потім це ближче і ближче. І ось я 30 вересня поїхала зараз до уроки сюди. Дуже тяжко. Коли дивишся на да, фотографії, він що скидують у наших групах, що твої хати вже нема, поїх вулиць нема, Дбали але це, зараз дивимося. Рози наші цвіту.